Нет, подбурные. И несмолкаемые, и несмолкаемые. А нам веселенькую музыку можно? Ой, второй тоже появился, испугались. Веселенькую музыку. Можно потанцевать, чтобы своей энергией помочь Павлу Владимировичу зажечь костер. Чтобы не погасло. 3, 4. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Еще быстрее. А теперь медленнее. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Побыстрее немножечко. Веселее немножечко. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно. Ура! Костер разгорелся. Ура все! Первый ответ как-то очень грустно сказал слово ура. 1, 2, 3, 4, 5. Мы целуемся опять.